покажу по-быстрому нашу закупочку. Сегодня такой быстрый ужин, потому что я работала сегодня. Вот, и сегодня и целый день работала. Тоже операция была, тоже сложная. Что-то в последнее время много, часто сложные операции у меня. Время у нас сколько? Пол-восьмого я только пришла. Вот, и хочу по-быстрому сейчас сделать. Пиц набрала разных. Хотела сначала купить этот кебаб, дёнер, а потом думаю его ждать, пока я его там дождусь, потом пока домой приду. Вот. Ну, купила, в общем, пиццу сейчас приготовим. Взяла салфетки, там я уже одну вытащила, поставила, потому что у меня закончились. Вот. На завтра взяла это тостный хлеб, такие вот вафельки взяла тоже детям в школу, йогурт, и взяла, у меня закончилась еда кошачья. Там 10 банок взяла, одну поставила сюда так. Там 10 штук, в общем, взяла. Сейчас я гляну, сколько я заплатила за это. Ну, в общем, все вышло на сумму 20, почти 23 евро. Вот это чуть-чуть. Ну, это все надо. Все. Это съедим, это нужно, это кошкам. В общем, это в школу. Так что вот так. Сегодняшняя закупочка. Купила для кошек этот сухой корм. Тут йогуртов несколько тоже купила. Для садика, для школы бананы были тоже по скидке, по акции были. Яйца были по акции тоже за ровно 2 евро. Сейчас они уже, по-моему, 2,39 уже стоят десяток. Ну вот. Так, купила там, получается, 2 булки хлеба резаные, уже там по половине запакованные. Вот. Потом вот такой вот выпечку такую вот с маком и ну, просто так. Сладкая выпечка. Морковь была тоже, по-моему, 99 центов, что ли. Такие гелевые ручки купила Дана. У Даны, по-моему, кончились. И, ну, помидоры. Так, молоко было в нормальную цену. Я думала, что я по акции тоже взяла. Нет, нормальная цена была. По акции были вот эти яблоки. По евро 50 они были. Точно вкусные яблоки. Там 2 килограмма, по-моему. Да, 2 килограмма. Ну и вот такая вот пленка пищевая. И там себе, по-моему, с сыром взяла какой-то этот круассан. Так что это все вышло у меня на 35,68. Ну, почти ничего не купила. Ну и вот такой наполнитель купили еще для кошек. 20 литров. Этот мне больше всего нравится. Was? Концентрированный. Да? Чай попили тут со сладеньким. Теперь Данил занялся Лего. Вот такой у меня Лего будет. Это вообще-то мне подарили девчата. Aber egal. Да. На Рождество подарили. Тут 608 штук. Вот такой цветочек из Лего. Вообще-то мне нужно было собирать. Данил не вытерпел, пока мама дойдет до этого, да? Пока у мамы руки дойдут. Решил помочь. Ich habe schon ein bisschen. Ну вот уже сколько? Sind ja auch nicht mehr viele Teile. Угу. Еще немножко осталось. Да? Вот это вот осталось. Вот он уже собрал горшок для цветочка. А там Шурик сидит за окном. Вышел, а все никак не это. Смотрит. Der hat auch ganz Zeit miaut. Ну, мяукал, и это. Данил вышел, его хотел завести домой, он все никак. Сидит там. Холодно. Заглядывает. Ну, сейчас Данил доделает. Результат покажем потом, да, Данил? Mhm.
Смотрите, там играются тоже Die Melone. в игру. Дана с Никитой. Наш блогер. Да? Ты блогер? Что ты нам хочешь показать? Покажи. Покажи. У Никиты зубик шатается. Да? Скоро к нам зубная фея придет, да? Ja, Сколько тебе лет? 6. Нет, тебе еще 5. Да? Тебе 5 лет еще? Sie hat Norbert. Нур 5? Ja. Ну, Mama, 5 с половиной, да? Aber wenn sie mich vergisst, ist aber keine Sorge. Die kommt dann nächste Woche wieder. Да? Ja. Ничего страшного, да, если она забудет. Ну, придет когда-нибудь, да? Там еще много зубов. Ja. Aber wegen meinen Wackelzahn kann ich nicht mehr richtig essen. Wenn ich noch einen Apfel esse, kommt noch ein Suppe. Надо срочно яблоко съесть, да? Ja, und Чтоб dann. зуб выпал. Ja. М. Ну, а отцан феи что принесет? Что зубная фея принесет? Da. Dingi. Деньги? Да ты что? А у нас раньше не было такого. Да, мы знаешь, кому отдавали зубки наши? В дырочку кидали к мышке. Там, где мышка живет, всегда выкидывали зубки туда, наши. А почему? Ну вот, мышка забирала с собой зубчики, зубики. Und Stitch hat auch ein Subik. А у него тоже есть зубик? Ja, und er hat auch einen Wackelzahn. Ja, Шатающийся зубик. Guck. Мгм. Ну вот, как услышали про деньги, да, сразу у всех зубы зашатались, да? Вот так. И тут, ага. А Данил, у тебя тоже шатается что-то? Нет? Уже все выпали, да? Все уже оплатили. Все выплатили, да? М. Ja. Ну, Дане надо сейчас для диктанта учить слова, да? Da. Да. Ну, давай учи. Чтоб завтра диктант хорошо это написала, да? Мгм. А Данил там занимается. Ну да. А Данил там занимается еще Лего, да? Ну как, скоро там Лего готов будет мой? Все, Данил готов, да? Молодец. Вот такой получается Лего. Цветочек получается. Это у нас Данюша все сделал. Да, любитель Лего? Тут и бутончики такие прям. С Лего. Да, молодец. За маму собрал. Da musste man auch so kleine. Warte. Ну, оставь, Da оставь. musste man so kleine Köpfe Да. nehmen, um die dann dran zu machen. Muss man dieses Teil nehmen, dieses kleine Teil, muss man dann da dran А nehmen. по-русски? А по-русски? А по-русски можешь? Можешь? М, м. Он стесняется, да? Und muss man das einfach nur reinlegen. Да. Keine Ahnung warum. Ну, это земля. Ja. Да. Это земля. Лежит там просто. Muss man einfach nur reinwerfen so. Да. Ну вот. Reinlegen. Куда поставим красоту-то такую? Einmal du kannst Hm. nicht. Здесь, на кухне. Mhm. Да. Только, надеюсь, детки не сломают сразу. Lieber Abstand halten. Mhm. Так, ребятки, по-быстренькому скажу, что с моей кухней. Кухня практически готова. Вот, осталось вот немножко урегулировать вот эти дверки. Ну, в общем, подкрутить осталось дверки, чтобы прям подходило все, да. И осталось вот эту нижнюю доску приделать, да, чтобы вот не видно было ножек. У нас специальная доска есть. Здесь у нас получается зазор.
Зазор я оставила, потому что я хочу вот от остатка вот этого вот доски, которая будет снизу проходить, да, которая для нее имеются, кстати, тоже крепления в этой кухне. Хочу еще из остатков сделать вот там вот, получается, дополнительную вот такое еще, как, ну, не полочку, вот сделать, в общем, такое-то на уровне вот этих нижних ящичков, сделать такой ну, прикрутить эту досточку, и это будет у меня для досток, да, для досточек, для вот, ну, если вот готовишь, чтобы они не где-то были, а именно вот так стояли вот немножко и проветривались. Сверху у меня тоже зазор остался, вот, и туда я тоже хочу сделать такую же полочку, если хватит, конечно, одну или, может быть, две. Туда я хочу потом поставить кулинарные книжки. Вот, и чтобы это место тоже использовать. Не получилось нам вот эти шкафы сделать по уровню с этими шкафчиками, с ну, навесными, так как нам пришлось поднимать вот эту вот столешницу на, над уровнем вот этого вот подоконника, потому что нам пришлось бы вырезать полностью, как подоконник идет. Да, если бы мы на уровне подоконника сделали, нам бы пришлось вырезать вот эту вот столешницу. А таких инструментов нету, нам специально нужна пила. Вот, крайсеги. И, ну, в общем, мы так оставили, подняли просто, ножки крутятся снизу у шкафов. Мы приподняли и шкафы, и тем самым приподняли и столешницу. И она, получается, лежит над этим подоконником. Поэтому пришлось здесь также шкафы на одном уровне сделать с этими шкафами. И тем самым у нас было бы здесь пространства совсем мало, да, то есть как бы если бы мы на уровне вот этого шкафа, выше мы не могли поставить, потому что уже ножки идут до определенного, до определенной высоты. Ну, в общем, так. Наклеили вот эту пленку. Кстати, очень-очень хорошее качество у этой пленки, да, она такая, в принципе, не тонкая, да, не рвется быстро. Ну, само по себе толстая такая. Я не помню, сколько миллиметров она, но я не вижу, чтобы там где-то отклеивалась или еще что-то. Вот здесь мне кусочек надо будет, просто не видно было вот эту плитку сверху, кусочек. А так меня очень, в принципе, все устраивает. Вот. Оставили вытяжку мы. Сначала я думала купить новую. Эту я помыла. Она, в принципе, работает. Оставила ее. Единственное, что мне нужно, это провести трубу вот к вот этой вытяжке, да, вот к самой главной трубе, чтобы на улицу это все потом вытягивало. Все вытяжка, этот весь пар, и, в принципе, будет нормально. А еще осталось, ну, вот как вот это вот плинтус, да, вот сделать вот здесь еще плинтус, и вон там за микроволновкой еще тоже плинтус сделать. Другие шторы я здесь уже повешала. И, как я и говорила, осталось урегулировать еще вот эти дверки. Ну и, в принципе, я бы сказала, все. Немножко там кое-где подкрасить сверху надо, где мы сверлили. По-другому не могла просверлить. Пришлось оставить немножко здесь больше расстояние, чем вот здесь, потому что я попадала прям на вот этот вот, на эту коробку с этими жалюзиями, да, у нас спускается жалюзи, вот, и я прям на эту коробку попадала, получается, когда сверлила. Вот. Ну, в общем, в принципе, так. Мне очень нравится. И картину надо немножко будет потом перевесить. Так что не обращайте внимания, у меня там еще и бумаги мои лежат, и несколько свечей. В общем, там какая-то мелочь надо будет тоже еще убрать. Сюда положили вот этот вот коврик, который у меня там был, вот где зона была с диваном, да. Ну вот так поставили. Эти доски стоят еще, кстати, вот снизу, чтобы приделывать. Ну, это, в принципе, мелочь, можно сказать. Там еще не хватает тоже еще вот это вот окантовки тоже можно заказать, и ее приклеивать можно тоже. В принципе, это быстро приклеивается и будет потом все подходить. Микроволновку я тоже не знаю, может быть, я на эту сторону
поставлю, а здесь у меня будет все как чайная зона, ну, как для чая, потому что сверху у меня тоже чай. Как я организовала, я вам потом попозже во влогах расскажу, потому что мне нужно будет, наверное, еще отпустить эти полочки, наверное, как-то организовать, не знаю, потому что у меня большие вот эти контейнера, которые для сыпучих продуктов, ну, для лапши, там, для рожек, для муки, для сахара, они очень большие, да, и по высоте они не подходят. У меня там стоят, кстати, сейчас я покажу, стоят вот эти контейнера, да, вот, это маленькие. И, ну, по высоте они вот так как можно несколько поставить, а вот здесь высокие они не подходят здесь по высоте. Контейнеры, которые у меня есть. Так что посмотрим еще, как я организую это. Надо будет... Тут нету дополнительных дырочек, чтобы можно было поставить эти полочки немножко выше. Поэтому надо будет немножко насверлить дырочек и повыше поставить. Но это потом, я говорю, это со временем. Когда у меня немножко больше времени будет. Ну вот, в общем, вот так вот выглядит. Я думаю, что неплохо. Я говорю, осталось вот немножко. Тут я еще тоже думаю, холодильника тут нет, ну не знаю пока. Или сделать пока есть полочки. Потому что, может быть, мы холодильник заберем в скором времени от дочери моей. У нас большой холодильник там у нее пока стоит. Он не влез у нас. Когда мы переезжали, самый такой большой, объемный холодильник у нас тот двухстворчатый, поэтому он сюда все равно не пойдет. Это надо будет рядом где-то ставить его в другой комнате. Ну, я имею в виду здесь смежной какой-нибудь комнате. Так что, ну вот. И, в принципе, здесь мы поставили стол вот так. Нужно мне гардину еще здесь, этот карниз купить, тоже приделать. Вот, ну и вот так вот организовали. Пока стоит так, посмотрим потом еще. Стол мы здесь поставили. Ну вот, в принципе, места как раз хватает. Я думаю, достаточно. Тоже насчет полки под телевизор я пока еще не решила. Я хотела бы еще и другой диван, потому что это диван от хозяина. В принципе, пока не знаю. В общем, сюда мы положили вот этот коврик. Ну вот, убрали оттуда. Ну, пока вот так все. Ну, и, в общем, я думаю, пока нормально. Пока мне опять что-то не вздумается переделать. Так, еще у нас пришли контейнеры. Это контейнеры у нас для топлива, да, ну для отопления. Вот то, что солярку мы закачиваем. Пришли новые. Так, сейчас я покажу. Так, мы не прошли через ТЮФ, да, ну это получается как бы контроль. Приходит служба, контролирует все отопление, эти баки. Вот это у нас старые баки. И они не прошли у нас проверку. Не прошли у нас проверку на этот ТЮФ. И их должны сейчас заменить вот этими новыми. На новый, по-моему, там не надо проверку проходить, по-моему. Сейчас пока не знаю, не буду говорить. Вот, поэтому здесь у нас тут продолбили вот эту стену. Тут было небольшое отверстие. И когда позавчера приезжал, ну, хозяин приезжал, и приезжала фирма, которую он нанимал, и они вот здесь немножко сделали проем. Так, эти баки у нас будут выкачивать все топливо оттуда, ну, всю солярку, которую мы топим. Не знаю, правда, когда еще это будут делать. Будут остаток солярки, что еще там остался, будут выкачивать. В общем, приедет специальная машина. Это все будут выкачивать в эту машину, потом эти баки будут вытаскивать, новые будут ставить, потом опять заливаться будет это топливо, ну, это все внутрь, да, потому что если хозяин это не сделает, он получит очень большой штраф, и ему придется все равно это делать, да, то есть, ну, эти баки примерно стоили, по-моему, около 9 тысяч
евро. Это мне хозяин сказал, говорит, это вся эта система, где вот он водоотвод вот этот вот на улице, который делал, он говорит, это ничто по сравнению. Он говорит, это по ценам ничто по сравнению, что вот это будет сейчас стоить. В общем, очень много будет работы. И вот я говорю, они уже здесь все это продолбили, раздолбили. Проем сделали побольше, чтобы поставить вот эти баки. Тут очень сильно, ну, пахнет, ну, воняет, можно сказать, этой соляркой. Вот. Так что будем смотреть. Потом покажу, как будет выглядеть это все. Если я дома буду, чтобы это заснять, конечно, когда они это все будут делать, выкачивать. Так что вот так. Вот такие у нас. Вот таких баков 6 штук привезли. Они, получается, вот такие. Сейчас я на другом покажу. Вот так они выглядят. Вот такие двойные. И вот такие вот. Ну, наверное, 1,80 м высотой примерно. Где-то так, наверное. Ну, не 1,80 м, 1,70 м. Может, с копейками. Так что и вот стоят там еще несколько. Буду скоро делать. Хорошо? Возле камина, да? Тепло? Горит. Тепло. Да? Нравится тебе? Я. В колготках сидит. В колготках сидит, в носках. Главное тепло, да, сынок? Угу. Kann ich jetzt was jetzt machen? Da möchte ich jetzt erstmal schlafen mit das Warme. Хорошо с печкой. С камином. Но его должны, по-моему, ну, обязаны вроде бы как поменять по закону в 24 году, по-моему, или до 24 до конца мы имеем право еще пользоваться камином, ну как хозяин, да, вот, а потом хозяина как обязывают заменить, да, они как-то, у них как-то срок годности у этих печей. Ну, она уже старенькая, в принципе, видно, вот все, вся пооблазила печка. С камином, конечно, работы достаточно. Сейчас надо будет уже скоро опять стекло почистить. Это все убирать, залу эту все убирать. В общем, ну, зато хорошо, тепло с ним. Температура довольно быстро нагрелась у нас тут в гостиной. Сегодня решили приготовить на ужин банановые вафли. У меня оставались бананы, они уже немножко переспевшие были, переспели, коричневые были. Никто уже, конечно, есть не стал. Вот, решила опять сделать банановые вафли. У меня этот рецепт есть уже на канале. Так что решили приготовить. Ну, еще, может, что-нибудь дополнительно к нему сейчас на вечер. Перекусим, потом надо собираться уже, да? Мыться, купаться и
Готовится ко сну, завтра в садик, в школу опять. Что называется купаться? Купаться heißt einfach baden. Да. А купаться мыться. Мыться. Чистые были, да? Да. Ja. Хорошо, голову помыть. Чек. Давай 5. Я. А что называется? Чек. Да. Давай 5. 5. 5. 5. Сколько тебе лет? 5. So. 5? Я. Дай 5. 5. Мам. 5. 5. Дай 5. Ты 5. 4. Смотри. 5. 5. 5. Ты знаешь Пикачу? Я Пикачу, чу-чу. Пикачу, Пика. А, Пика, Б, Пика, А, Б, С. Пикачу. Так, вафельки приготовили. Решили вот с таким мороженым поесть. Клубника и йогурт. Будет вкусно. Никита у нас уже расставил тарелки. Молодец. Это я. И Дана, молодец. Только большие ложки положили, надо маленькие и маленькие вилочки, да? Мгм. Так что будем есть. Да? Я чуть, wenn du Вкусняшку. hier sitzt. Да. Das ist deine. Das ist Все, с вами Das ist прощаемся. meiner. До следующего раза. Скажи всем пока. Пока. Пока.